проходить игру, где ты будешь развивать свой мозг. Ну ладно. Я предлагаю начать с алфавита. Тут надо нажимать на букву А. А что тут делать-то надо? Вот, нажал. Наверное, надо на этого гоблина нажать. А почему у этого гоблина такая долгая загрузка? Ну ладно. Во. Морфики, вы опять не в форме. Покажитесь. Ура! Игра. Арбуз. Арбуз. О. Акула. Ура, я умный. Барбоскины лучше, там хотя бы... Морфик, покажись. Какой морфик? О, Арбуз. понял. Акула. Тут Акула. все сделано. Идем дальше. Ура. Чё опять так долго? Букву пиши. Ну? Да опять, ну... Школа уже закончилась, так нечестно. Акула. Акула. Арбуз. Дело сделано. Бузова. Пойдем дальше. Ладно. Да ё-моё, опять это загрузка. Не, это не интересно. Я хочу попробовать. О, свалка. Очень, кажись, прикольная игра, свалка. Ну ладно. А почему такая загрузка долгая? Я это вообще не могу Сохранение никак. озера Байкал. Байкал – большое пресное озеро, в котором хранится огромный запас питьевой воды нашей страны. Но из-за деятельности человека оно загрязняется. Много лет в Байкал попадает мусор и скапливается на берегах. Наше государство заботится о чистоте Байкала и занимается очищением воды и берегов. Взрослые называют это национальный проект «Экология». Спасибо. Только я не 40-летний мужик. Любишь чистый пляж? Люби и мусор убирать. О, Поехали! Вино. Бутылка. Консервы. Я на Попался, консервы Морфик. показывал. Попался, Морфик. Я даже ничего и не трогаю. О, О, Морфик образовался. о. Батарейка. Батарейка. Стой. Яйца, яйца. Коробка из-под яиц. Газета. Надо жопу потирать. Газета. Пакетик. В бороду марш. Очки, очки. Стакан. Я сказал очки брать. Очки. Банан. Банан. Банановая кожура. Батарейка. Батарейка. Банан. Еще один банан. Банановая кожура. Банан. Замок. Я сказал банан. Банановая кожура. Карась. Карась. Рыбьи кости. Нет, карась. Карась. Рыбьи кости. Банан. Банановая кожура. Ну, пакет.
Пакет. Чтобы дальше собирать, мусор марш сортировать. Ладно. Национальный проект. Переработка мусора. Человек давно задумался о переработке мусора, так как его становится все больше и больше. Лучше всего перерабатывать весь мусор во что-нибудь полезное. Для этого в нашей стране есть национальный проект «Экология». Благодаря ему весь мусор сортируется по категориям: органический, металл, пластик, стекло, бумага, опасные отходы. Понятно. Мусор собрал? Отсортируй. Синий контейнер для пластика. Бухло! Пластиковая бутылка. А это чё? Опять бухло? Пластиковая бутылка. Фиолетовый контейнер для Бухло. пищевых отходов. Бухло. Пластиковая пластиковая бутылка. яблоки. Банан! Яйцо! Зеленый контейнер для стекла. Очку. Стеклянная бутылка. Ага. Желтый контейнер для картона и бумаги. Я не хочу выбрасывать в газету, которой надо будет потираться, поэтому пакет. Бумажный пакет. Ладно, газета. Бумажная газета. Оранжевый Допустим. контейнер для металла. Так я же замок-то не брал. Телефон. Ладно. В бороду. Железный замок. Я такой молодец. А я. О, Мне понравилось играть. А тебе? потом. Это ловушка. Ура, загрузка. Как же я люблю загрузку. Сохранение озера Байкал. Понятно. Кто это здесь так намусорил? Давай. Я уже все прошел, это тогда неинтересно. Ну смысла нет. Так. Космос. По полям, синий трактор едет к нам. У него Так, продолжаем нашу игру. Опять эта загрузка. Ну ладно. Так, я предлагаю пожрать. Ну все, уже думаю, скоро загрузится. Гоблин, надеюсь, это так. Ну, гоблин. Ладно. Буду очень долго ждать. Да скоро. Русская кухня. Русский народ в основном живет в местах, Ну где ладно. холодная зима. Поэтому у русских много рецептов супов и каш. Борщ, щи, рассольник, уха, гречневая, рисовая, перловая каши. Еще в России много лесов. Поэтому на зиму солят грибы и варят варенье из малины, смородины, черники и других ягод. Популярны румяные пирожки и блины. Национальными напитками считаются квас, морс, компот и кисель. Спасибо. Национальные кухни мне не указ. Я сам себе шеф-повар. Ура, Набросать, готовить. перемешать, посолить и поперчить. Понял. А, сюда. Да ё-моё. О, Правильно. это. Не-не-не-не-не-не-не. Это не тот ингредиент. Ладно. Ага. Вот это. С дебилом каким-то. Не-не-не-не-не-не-не. Это не тот ингредиент. Ну и ладно. Хочешь соль? А. Ну ладно. Молодец. А чё это нельзя? Ладно, допустим. Молодец.
Это. Правильно. О, спасибо. А что это за рука? О. Нифига себе. Так. Еще Правильно. больше. На. Да, теперь назад не На. склеишь. На. И это. Ага. Ура! Мазать. Молодец. Спасибо. О! Это. Не останавливайся на наложенном. Грибы, куча грибов. Грибы. Модно получается. Грибы. Смотри, не промахнись. На, жри. Жри. Ну ладно. Сколько ни клади, все мало. Не останавливайся на наложенном. Пока все по плану. Сколько ни клади, все мало. Что еще им положить? Надеюсь, это я не буду есть. Сколько ни клади, все мало. Смотри, не промахнись. Так. О, фундук. Не, меда. Сколько ни На клади, гриб все мало. надо. На грибы надо мед. Пока все по плану. О, еще Не останавливайся на наложенном. О, Модно получается. ну да. Сколько ни клади, все мало. Все. Ага. А, это пирог. Так. Эньки-быньки или вареньки, эньки-быньки-бам. Это хочу. Ой, идеально. Так, пирог. Идеально. Ну, очень. Очень-очень. Да, хочу его съесть. Из грибов. Не понял. Ну, Тварь. хоть бы кусочек оставили. Согласен. О, это хочу. О. Опять эта загрузка. Ура! Кстати, а их тут, ну, сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. 10 чикизябриков. Ну Бурятская кухня. Национальная. Бурянская. У меня своя кухня и свои порядки. Что Понятно. хочу, то и готовлю. Бурянская. Интересно. Ингредиент клади в миску Сюда? води. Правильно. Сюда. Я уже в этой Верно. игре ученый. Сюда. Верно. Сюда. Я сказал сюда. Во. Ага. Это. Молодец. Не, вот это. Вот это. Масло. Умница. Вот так вот. Так. Ага. Вот так. Вот так. В принципе, Так. я бы такое съел. Вот такое. Так. Молодец. Так. Мед. Нормально. А, не, еще надо. Во, вот так точно сойдет. Так просто идеально. Так, ну... Я уже придумал, что я сделаю. Пока все по плану. Так. Смотри, не промахнись. Модно получается. Идеально. Сколько ни клади, все мало. Во. Это идеально. Сколько ни клади, все мало. И наркоты немного. Во. Ага. Во.
Готово. Я же надеюсь, опять эти чики-зябрики не съедят этот пирог. Вкусно! Бороду оближешь. Есть. Понятно. Чики-зябрики. Опять. Так. О, взлом банкомата. Ура, взламывать. Вот взлом банкомата это идеально. Сначала собери картинку, а потом слово. Ура. Молодец. Подумай. Бода не согласен. Бода одобряет. Так. Нет. О. Не. Нет. Может сюда? Нет. Ура. Это волк. Продолжай и не отвлекайся. Это волк. Буквы расставь, только правильно расставь. Ладно? Заяц. Ша. А. З. З. Ц. Ж. У. Я. Я. З. Ц. Я. Заяц. Ура. Я отгадал. Нет. Тили-тили тесто, ставим пазл на место. Понятно? Я понял, как в это играть. 3. Я сказал Неправильно. 3. Не понял. 3. Продолжай и не отвлекайся. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Ну Носорог. это просто. Н. О. О. Ро. Р. А. Р. О. Но. С. С. Р. Р. О. О. Г. Г. Носорог. Понятно. Ура, чики-зябрики. Так, пожрать сделал. Взломать сделал. О, картинки. Вот это интересно, хоть я и Поработаем рисовать не умею. карандашами. Выбирай шедевр. О, Снежный барс. ладно. Читай просто долго. Так. О. О. Блин, стоп. Ой. Это надо... А как это... Да, в принципе, так нормально. Так. Тебя надо... Вот это. Во. Это тоже. А не, у них там другая, кстати. У них там... Во. Идеально. Так. Это вот так. Так. Это, получается, надо сделать вот так. На говне. Во. Во. А, это тоже. Во. А, стоп. Так, ему еще и лицо надо. И... Во. Ну и... Во. Идеально. Все.
Ну все. Так. Ну, картинки очень весело рисовать, это очень сложно. Теперь надо закупиться. Сейчас тогда закупимся. Все, буду. А что хочу, не знаю. Решайте вы. Яйца. Ура, яйца. Яйца. Газировка. Какая? Вода. Мимо. Вода. Мимо. Мимо. Вода. Хлеб. Эх, промазал. Ну Мимо. ладно. Газировка. Спруит. О, мед. Помоги мне найти продукты на полке. Хот-дог. Эх, промазал. Ладно. Пицца. Виноград. Чай. Лимонад. О, Полезные и вредные продукты. тогда нахрена ты их купил? Яйца. Не-не-не-не-не-не-не-не. Ладно. А Газировка. что так дешево? Вода. Да. Да. Хлеб. Да. Газировка. Нет, нет, нет. Хот-дог. Нет, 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 да, Виноград. Чай. да, Лимонад. нет, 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 нет. О, надо будет запомнить номер карточки. Я на То всякий нельзя, запомнил. это нельзя. Сейчас ночи называют. Так, ну. О. Все. Ура! Я решил. Так. О. Зябрик. Так. Ага. Какие зябрики. Полупустыни и... Понятно. Сюда. О, я первый вставился. Угу. Тушканчик. Угу. Газель. Тушкан. Воробей. Верблюд. Лиса. Среднеазиатская черепаха. Мангус. Ушастый еж. Абракадабра. Корсак. Все, кто морфики, домой. Хорошо, поработал. Тундра. Ну, думаю, на этом все. И всем, значит, как сказать, до свидания.